Воспоминания о Зайнулловиче Нуриеве очень важно и для молодого поколения, и для нас, уже пожилых людей. Потому что с его именем связана целая эпоха в истории нашей республики. Печать ей давно, вот, если не считать даже селькоровской, юнкоровской возраста, а я районной газеты начал печататься очень рано, в 55-56 годах, целая эпоха прошла. Мы потом, повзрослев, когда начали серьезно работать, профессионально работать в печати, мы считали своим долгом знать всех фамилий, имя, отчество всех руководителей, всех не только высших руководителей республики, но и даже министров, первых секретарей и руководителей отдельных городов и районов нашей республики. Это профессиональная обязанность была. Поэтому с Зайнулловичем меня связывает очень многое, можно сказать. Это, во-первых, юношеская память. Я видел его, конечно, будучи студентом Башкирского университета, во время празднования. Он стоял на трибуне, вот так махал нам, приветствовал. Потом на улице сталкивались или на официальных мероприятиях. Вот. Но меня назначили редактором Абзелиловской районной газеты «Оскон Искра». Это дублированные издания были. 25 лет мне было. Мне почему-то заходила пропаганда и агитации Николай Константинович Розанов представляет как самого молодого редактора республики. Ну, 25, конечно, это не молодость, не юношеский возраст. Это уже зрелый возраст, вообще-то. Пора по-настоящему начинать работу. Это уловил первый секретарь обкома Зайнуллович. Тогда, вот заметьте себя, сейчас это не практикуется, тогда редакторы районных и городских газет утверждались на бюро обкома партии. Это, конечно, накладывало большую ответственность и обязывали. Мы гордились этим. Потому что вот тогда он утвердил быстро, без всяких слов. Вот, когда Розанов заходил на пропаганду и агитации, представил, говорит: какой он молодой, сколько тебе лет? 25. Сможешь работать? Я постараюсь, Зайнуллович. Все, иди. И все, на этом утвердили. Но зато это остается память на всю жизнь. Потом мы уже повзрослев, когда случалось, общались с ним и в официальной обстановке. И в Москве я у него на квартире бывал, когда он жил на Удальцова, когда уже он ушел на покой, на отставку после долгой работы. Он с виду такой, Зайнуллович был с виду такой, был суровым человеком. Он, конечно, высокий, дородный, такой могучий мужик, но в домашней обстановке он был очень прост, очень прост. Такой с любым, он, кто приезжает из нашей республики в Москву и захотел его увидеть, он всегда радушно встречал. Айсулу Хабировна, его супруга, была такой же приветливой женщиной, миловидной, очень такая приветливая женщина была. У них всегда вот дома ты чувствовал себя как будто дома, у себя. Такой был, такой простота. Знаете, вот когда я думаю о том поколении руководителей республики, почему меня удивляет. Вот все высшие руководители нашей республики, кроме Шакирова, Нуриев, Акназаров, Файзулов Алиевич Султанов, председателя президиума Верховного Совета нашей республики, много лет работал. Все начальные у них образования, такое базовое образование, у них были учителя, педагоги. Все начинали учителями. И вот выросли до первых высших руководителей нашей республики. Акназаров закончил Тимясовское педучилище, Султанов тоже закончил. Он ректором Бирского пединститута работал. Зайнуллович тоже педагог. Он начинал заведующим отделом
народного образования Бураевского района, до того, как возглавил Кигинский район, потом республику. Они все педагоги. Вот у них такая была черта характера. Приоритетное внимание к школьному образованию, школам, детям. Они обязательно, прибывая в любой район, обязательно первым делом шли в школу, на встречу с учителями, педагогическим коллективом, узнать, в чем нуждается та или иная школа, чтобы помочь. Потому что они знали, вот как мудрые люди, они знали, что будущее все-таки за этими детьми, малышами сегодня. Вот такой подход, видимо, был очень нужен. И не только такая привычка, такое поведение этого высших руководителей. Сейчас я наблюдаю это за поведением, вот по телевидению смотрим, за поведением нынешнего главы нашей республики, Хабировым. Радий Фаритович всегда при людях, в массе, общение. Потому что это общение и для них, и для него, для тех высших руководителей республики очень важно. Потому что через трибуну, через стол президиума, не больно пообщаешься с людьми. Это все-таки отделяет от людей вот эта трибуна или стол президиума. А Радий Хабирович постоянно в массах. Он в больницах, в детсадах, в школах и так далее. Производственный коллектив, конечно, это хорошая черта. Вот эта черта, мне кажется, передана по наследству от старшего поколения Зиянуровича Нуриева, Акназарова, Султанова и других руководителей, чуть ниже рангом. Зиянурович бесконечно можно рассказывать, долго можно рассказывать, потому что это много лет он руководил. Когда он поменял место работы, когда его переводили в Москву на работу, мы все время ждали по радио сообщения, кто уже будет его преемником, кто его заменит. Долго гадали, будет ли то Акназаров или другой человек. Может, кого-то пришлют из Москвы. Но когда Шакирова назначили, все вздохнули с облегчением. Сын наш все-таки, он наш человек. Воспитался в интеллигентной семье. Зиянурович тоже, он сам глава большой семьи, он воспитывался тоже в большой семье, трудолюбие и так и далее. Вот период работы Зиянуровича первым секретарем, он ведь принял республику достаточно в сложном состоянии, но зато сделано в его годы так много, что диву даешься, да? На несколько поколений хватило бы. Его работа не только развивалась Уфа, как столица нашей республики. Тогда Уфа, основной город нашей страны, Уфа соединилась с Черниковским. Между Уфой и Черниковским были только трамвайные пути, с двух сторон картофельные поля были. Я еще помню. Когда я поступил еще в 60-м году в университет учиться, мы удивлялись. Вот трамвай идет с Черниковска, с двух сторон картофельные поля. Там тогда еще проспекта Октября еще не было. Там, где сейчас гостиница «Турист» и так далее, Южный автовокзал, там был аэропорт. Вот, такой, вот с тех пор усилиями Зиянуровича, его последующих руководителей, Шакирова и других руководителей, город заново отстроен. Там не только жилье имеется в виду, но и основные производственные коллективы. Целый комплекс нефтеперерабатывающих предприятий. Там в свое время был только один нефтеперерабатывающий завод, имени Ленина. Так и называли ее, старый нефтеперерабатывающий завод. Потом Новоуфимский, завод имени 22-го партсъезда и так далее. Нефтехимические предприятия. Вот там о жилье даже не говорю, там во время руководства Нуриевым было в Уфе построено 3 дворца культуры. 3 дворца культуры. Вот сейчас концертный зал Башкортостан при нем. С помощью, конечно, Москвы, потому что все утверждалось Москвой и финансировалось Москвой,
Но зато инициативу надо было и добиваться этого. При нем открыли институт искусств. Вот. Ряд учебных. При нем построили основные корпуса авиационного университета, а тогда авиационный институт. Там, где сейчас корпуса авиационного университета, был большой базар. Базар был. При нем ведь соорудили, возвели знаковые памятники. Это бренда Уфы. Памятник Салавату Юлаеву и монумент Дружбы. Это при Нуриеве. Он проявил инициативу, сам руководил, сам утверждал, что где будет стоять. Насчет места сооружения Салавата Юлаева, памятника Салавату Юлаеву, были дискуссии, конечно. Сасламбек Дафаевич, автор Тавасиев, он долгие годы войны жил в Уфе, творил, этот скульптор, такой горячий, такой, я успел увидеть, он кавказский человек, горячий, эмоциональный. Говорит, я вижу памятник только на утесе, на возвышенности, а ведь были мнения, что памятник должен стоять в центре города, где сейчас Ленин возвышается. Ему там, Салавату, там не место, там тесно. Если нужно, я другой произведение представлю для Уфы. А Салават должен стоять на утесе. Вот. И ведь настоял, Зиянович поддержал. И как смотрится, даже трудно себе представить, какое место может быть. Другое место. Одним словом, так было. При Нуриеве были сооружены все основные предприятия нефти, нефтехимии, нефтепереработки, конечно, не только Уфы, но и Стерлитамака, Салавата. Вот. И именно при нем развитие получили города, развитие села. Для него было обязательно составляющей его деятельности. В 15 году, 5 лет тому назад, решением президента нашей республики, тогда Хамитов был, отмечали столетие его рождения, Зияновича. Вот книга, переиздание, там первая книга называлась «От аула до Кремля». Это Зиянович сам писал, носит несколько мемуарный характер, мемуары, воспоминания. Но потом он очень основательно переработал. Это уже исследование, аналитика. Потом приложили мы немножко, я тоже участвовал в этом переиздании. Это оценка состояния, это оценка динамика развития нашей республики и в лице Нуриева связи республики с внешним миром. О его заслугах говорят многие факты. Но человек награжден 5 орденами Ленина. Это высшие награды нашей республики. Он герой социалистического труда. Сначала министр заготовок СССР, потом заместитель председателя Совета министров республики, который курировал сельскохозяйственное производство. Это очень высокая должность, заместитель председателя Союза.